Мы внимательно изучили рынок и для облегчения выбора составили рейтинг лучших аккумуляторных дрелей по отзывам пользователей. Актуальные цены на них можно узнать в описании к видео. А вы пока поставьте лайк и подписывайтесь на канал. А также напишите свое мнение по поводу рейтинга. Ну а мы начинаем. Greenworks. Компактная аккумуляторная дрель-шуруповерт для сверления и работы с крепежом. Оснащена бесщеточным электродвигателем, который при питании от батареи напряжением 24 вольта развивает по заявлению производителя крутящий момент до 35 ньютон-метра. Патрон одномуфтовый с фиксатором внешней втулки. Декларируется, что система Greenworks Intelligent Power продлевает срок службы двигателя и оптимизирует расход заряда аккумулятора. Достоинствами дрели владельцы считают ее мощность при относительной легкости, добротное исполнение, а также яркую раскраску корпуса, позволяющую легко обнаружить оставленную дрель в обстановке стройки. Многим нравится, что подсветка остается включенной некоторое время после отпускания курка. К минусам относят не самую надежную конструкцию кнопки реверса и низкую эффективность подсветки. Risanta DA18. Эта аккумуляторная дрель может быть использована как в быту, так и на производстве. Коллекторный двигатель питается от аккумулятора 18 вольт и создает максимальный вращающий момент 50 ньютон-метра, регулируется ступенчато. При предельной скорости вращения 1400 оборотов в минуту, регулируется плавно. Предусмотрен реверс. Патрон быстрозажимной одномуфтовый, редуктор двухскоростной. Плюсами дрели пользователи считают удобную конструкцию, мощность, достаточную для многих видов работ, удобный кейс и качество примененного патрона. К недостаткам относят невысокую долговечность штатных аккумуляторов и шумность при работе на высоких оборотах. Не всем кажется удачной развесовка. IGBS. Дрель-шуруповерт для отделочных работ и работ в помещении. Питается от аккумулятора 18 вольт. Редуктор двухскоростной. Управление стандартное для шуруповертов. Курок-регулятор и реверс. Патрон быстрозажимной одномуфтовый. Крепится на овал 1/2 дюйма. Позволяет зажимать хвостовики диаметром от 2 до 13 мм. Предусмотрена скоба для крепления на ремень. Пользователям нравится надежность дрели и ее относительная мощность. Хотя есть мнение, что мощности не хватает при сверлении отверстий большого диаметра. Хорошее исполнение органов управления, переключаются четко и не заедают. Отрицательные отзывы в основном относятся к исполнению кейса. DeWalt DSD-701. Дрель-шуруповерт с повышенным крутящим моментом 53 ньютон-метра для ремонтных и строительных работ. Подойдет для домашнего мастера, но устроит и профессионала. Оснащена бесщеточным двигателем, питающимся от аккумуляторов 12 вольт. Двухскоростной редуктор помещен в металлический корпус. Обороты регулируются нажатием на курок, есть реверс. Патрон быстрозажимной одномуфтовый, рассчитан на хвостовики от 1,5 до 10 мм. Рабочая зона подсвечивается. Владельцам дрели нравится легкость, мощность, комплектация и качество сборки. Минусами считают неудобный кейс и не очень эргономичную ручку. У нее почти прямой угол с корпусом. Некоторым кажется завышенной цена. Zetric Green Impact. Аккумуляторная дрель для домашнего использования, оснащенная бесщеточным электродвигателем, питающимся от аккумулятора 18 вольт. Есть функция ударения. Может быть использован в качестве миксера для не очень тяжелых строительных смесей в умеренных объемах. Патрон быстрозажимной, металлический, с рифленым покрытием. Редуктор двухскоростной в металлическом корпусе. Крутящий момент регулируется ступенчато, 20 градаций. Пользователям нравится соотношение стоимости дрели и параметров, качество сборки без люфтов, высокий крутящий момент, заявлено 80 ньютон-метра, и наличие съемной ручки. Из минусов упоминаются неэффективная подсветка области сверления и излишний вес. Zubr T7.
Мощная аккумуляторная дрель, выпускаемая под отечественным брендом. Бесщеточный двигатель при питании от аккумулятора 20 вольт под управлением электронного модуля обеспечивает крутящий момент в широком диапазоне оборотов до 100 ньютон-метра. По этому параметру дрель сравнима с гайковертами. Редуктор двухскоростной, размещен в металлическом корпусе. Дрель оснащена быстрозажимным патроном для крепления оснастки с хвостовиками от 1,5 до 13 мм. Предусмотрена скоба для крепления на пояс. В комплекте имеется дополнительная рукоятка. Пользователи положительно отмечают отличную компоновку, балансировку и эргономичность дрели, а также ее мощность. Недостатком считают несколько шумную работу. Интерскол Комбимакс. Профессиональная сверхкомпактная дрель с питанием от аккумулятора в 12 вольт. Привод, бесщеточный электродвигатель. Патрон быстрозажимной съемный. В комплекте еще 3 насадки для различных видов работ. Угловая, эксцентриковая и для хвостовиков гекс 1/4 дюйма. В шпинделе есть гнездо для крепления бит с помощью магнита. Можно работать с метизами без патрона. Достоинствами дрели пользователи считают соотношение мощностей и габаритов, а также хорошее качество сборки и наличие насадок в комплекте. Все это за доступную стоимость. Из минусов отмечены невозможность поставить в вертикальном положении и отсутствие крючка для крепления на поясе. Некоторым хотелось бы иметь аккумуляторы большей емкости. А какой аккумуляторной дрелью пользуетесь или хотели бы купить вы? Напишите свое мнение в комментариях. А у нас на этом все. До новых встреч!